Добрый день, с вами Дмитрий Рубан. Сегодня я вам хочу рассказать несколько слов о резаке 374, который был выпущен летом 2017 года взамен резаков 344 и 347. Резак в доме 374 поставляется в фирменной картонной коробке, которая защищает резак при транспортировке от механических деформаций. Внутри упаковки паспортное изделие. Чате метки, метка и датой продажи. Резак запакован в полиэтилен, который защищает резак от попадания влаги и пыли в процессе транспортировки и хранения. Значит, резак выпускается в модификации с рычагом, есть модификация с вентилем. То есть это уже зависит от условий эксплуатации и кому как удобно. Существует базовая длина резака, это длина 520 мм. Существуют также удлиненные варианты данных резаков. Резак точно также, бывает удлиненный с рычагом, бывает с вентилем. Также существует вариант резака, как удлиненная, так и короткая версия, с головкой под 45 градусов. Значит, по условиях поставки резак не имеет муштука. Муштук поставляется отдельно. Значит, к данному резаку подходят муштуки всех, ну, многих производителей мировых, которые изготовлены по системе АНМ pnm или АНМЕ ПНМЕ. Значит, муштуки АНМЕ ПНМЕ отличаются всего-навсего длиной Монт штука а NME длиннее мужики, как ацетилен так и пропан значит посадочные места у них одинаковые чем это удобно это удобно тем что э, очень легко можно перейти на любой газ то есть если вы работаете на пропане или на метане кстати пропан метан муштуки идут универсальные вот если необходимость перейти на ацетилен то достаточно вытащить данный мундштук отсюда какой мы пропан там, вставляем ацетиленовый мундштук. Затягиваем гайку ключом. Можем работать на ацетилене. Значит, особенности самого, самой конструкции резака. Значит, резак имеет отличительные особенности по сравнению со старыми моделями. Тем, что у него штампованный корпус, штампованная головка весь резак паяный, не имеет длинных соединений. Места пайки паяны серебряным припоем. К данному резаку подходят муштуки многих производителей, такие как Мессер, Рисхейм, SAF, Танака, Веску, ну и другие муштуки подобной конструкции. Данный резак относится к резакам повышенной безопасности, так как все газы подаются раздельно, это э, горючий газ, подогревающий кислород, режущий кислород. И смешение происходит уже непосредственно внутри муштука, Поэтому э, объем смеси, готовой к горению, является минимальным. Это делает резак, резак безопасным. В случае нештатной ситуации максимальная неприятность, которая может случиться, это сгорит у вас мундштук. После замены мундштука вы можете возобновить работу. У обычных резаков э, в случае какой-то нештатной ситуации прогорает трубка смеси и резак требует замены целого наконечника. Данный резак позволяет производить резку металла от 3 до 300 мм, в зависимости от комплектации мундштука. Резак очень надежный, показал себя очень хорошо. Рекомендую работать с удовольствием.